Ну что ж, продолжаем подготовку к Новому году. Елку практически я уже закончила. Проем также. Осталось, возможно, какие-то мелкие детали, что-то подправить, что-то еще добавить. Но это уже по ходу. Теперь задача оформления комода. В этом году я решила воспользоваться идеей создать елочную композицию из, тавтология получится, из елочек из Fix Price. Это елочки, высота у них 1 метр, видимо, высота с учетом ножки и подставки. Мне понадобится таких 2 штуки. Я их разберу в плоскости, то есть вот эта часть у меня будет плоская, а объем будет только сверху и с боков. Придам при помощи белой акриловой эмали в баллончике объема, белого налета, то есть мы ее чуть-чуть сделаем с эффектом заснеженности, такого седоватого. Соединю и уже буду декорировать на месте, на комоде. И еще взяла в Fix Price первый раз, не знаю, попробовать вот такую гирлянду шарики. Когда она включена, они практически одним цветом. Когда выключена, они в такой цветовой гамме, серо-бело-голубой. Если вы заметили, то у меня елка оформлена примерно в этих же сочетаниях цветов: кремово-кофейном, серо-голубом. И в интерьере присутствует. Сейчас я вот уже поменяла шторы. Поэтому прям как-то они мне будут в теме. Но посмотрим, как получится. Потом, может, придется все поменять. Начинаем? Смотрите, вот эта вот длинная макушка, она, в принципе, мне вообще не нужна. Я ее отрежу ножницами. Куда она улетела? Сейчас найду. Нашлась пропажа. И также сделаю со второй. Не прям под основание, но все-таки оставлю чуть-чуть тут такой кончик. Как раз вот этими штучками я попробую их скрепить между собой. Для этого мне надо будет сделать вот так вот, максимально замаскировав место соединения. И прям вот этими веточками зафиксирую эти места, чтобы они у нас не распадались. Ну и, возможно, вот в этом месте сейчас просто проволокой или тоже какой-нибудь веточкой пожертвую и скреплю вот так вот, обмотав. Так, смотрим, выравниваем, как она у нас должна уже быть. И теперь красим. Я застелила клеенку. Делать перчатки. Крашу. Вот так выглядит наша покрашенная конструкция из елочек. Сейчас буквально минут 30 она подсохнет, и уже можно будет дальше с ней работать.
И еще раз хочу прям напомнить про технику безопасности. Я все очень подробно рассказывала и объясняла в видео «Красим елку», но все же повторюсь и здесь. Работаем только с открытым окном в хорошо проветриваемом помещении. Застилаем, укрываем, защищаем близлежащее пространство и место там, где мы работаем. Я застелила пол клеенкой. В принципе, тут небольшая конструкция, поэтому мне хватило достаточно маленького пространства, чтобы ее покрасить. Но если у вас рядышком там еще что-то, тумбочки, кресла, закройте все. Закройте, закройте, закройте. Краска может попадать, потому что распылитель иногда ведет себя по-разному. И самое важное, что когда вы работаете с красками, которые имеют запах, в доме постарайтесь, чтобы не было деток и людей, склонных к аллергии. К аллергиям и, возможно, у кого там сердечно-сосудистые какие-то нарушения есть, поберегите, пожалуйста, своих близких, ну и, конечно же, свое здоровье тоже, если есть какая-то проблемка, не рискуйте, либо респиратор нужно надевать и открывать окно. Все, минут 30 у меня сейчас елочка подсохнет, и я уже буду дальше заниматься ею.